8 января, пол-второго дня, температура -2 где-то. Короче, еду на покатушку. Место виднеется, где пацаны должны быть. Такое начало, база мы его называем. Такие горки лайтовые. Как правило, тут разминаемся, а потом едем куда-то дальше, если все хорошо. А где ж твой новый хвост? Опять? А когда ты сегодня? Да. Як ты умудрився? Я так закурил. Скользко, да? Поднял его, может на маленький карьер поедем, или на большой. Да давай, Куна. Ну кататься можно, да? Да можно, да. Грязюка. О. Грязище жесткое. Вообще как на лыжах идет, на тормоза не реагирует, на газ тоже. Жопу заносит, жесть. Была разминка такая по дороге. Едем на карьерчик маленький и дальше в лес.
Выглядит скользко. А тут невысоко, там пофигу. Везде можно кататься, как оказывается, да? О-хо-хо-хо-хо! Красавчик! Да я помню, что мы летом эту горку так с трудом брали, а сейчас там еще снег лежит как раз, где надо газу подать, поэтому казалось страшно. Сейчас 12-я звезда спереди стоит, поэтому рвет хорошо. Там, где зацеп есть, то поднимает сразу переднее колесо. Спускаться тоже страшно, блять, по грязи. Скользко. И не угадаешь никогда заранее, где грязь, а где нет. Она выглядит все одинаково. Только там, где солнце нагрело, очень скользко. И этого не узнаешь, пока туда не заедешь. Едем в лес. Там будет жесть, вероятно. А может и нет. Там солнца нету, типа все замерзшее. Сейчас увидим, узнаем. Минут 10-15 туда ехать, наверное. Но я по снегу вообще не еду. Резина по снегу вообще не тянет. Пацанов Митасы 754 у каждого, зеленый. И они кое-как по снегу шкребутся. Мой X-Grip дубовенький. Ну, специально такой взял, средний мягкий, чтобы дольше изнашивался. Оказывается, надо было брать мягкий. Потому что этот дубовый для холодов, для снега вообще не годится. Надо догонять, по траве догонять. По снегу вообще плохо. Много уже умудрился застрять, упасть. Он это любит и умеет. Генератор контента. Ага. Как только на него камера наведена, он падает сразу. Стойки ехать по снегу, сидя, разматывает сильно. Стойки можно корректировать положение тела, лучше баланс ловить. Хотя упасть тоже можно, очень даже легко и запросто. Главное, что переднее колесо не подламывалось, то сразу падение. Заднее то можно отловить еще. По снегу газу надо давать все время. Переднее колесо разгружалось.
Это все теория, а на практике страшно, блядь. О, металлолом валяется, ни хрена себе. Нашел арматурину и решил ее припрятать в иконном месте, потом забрать. И едет как рыцарь с копьем на перевес. Рыцарь! О, рыцарь, вы на бой едете, да? Где ваш противник? А давай только некогда. Ткни Олега в жопу. Какая фантастическая, нечеловеческая жадность. Будет всю дорогу ехать, мешать себе, но не бросит. Ну все, бросил. Вот, дорогие подписчики, запомните это место. И можете прийти и украсть эту арматурину. GPS координаты сброшу. Серый, ты ветку домой, так а машину везешь, да? Ну да. Ну давайте, ладно, давайте в эту вершину заедем, если что, как-нибудь. Поехали. Одна ошибка и можно вон туда. Там правда лед, но что-то мне кажется, что он проломится сразу. Не верю я в то, что он крепкий. Да и гэпнуться на лед тоже будет не мед. Выбраться потом оттуда непонятно как. Летом мы тут регулярно ездим, а зимой впервые. О, что-то пошло не так. Она понял, по той стороне там тенек, Да. тут расстало. Ну-то на ту сторону не надо валить. Сейчас заедем, там переедем. Это у серого жопу занесло, да? Ого. Никто не хочет в этот ставок упасть, да? Однако, на тропинках прям нереально грязько. По листьям вполне нормально, по снегу тоже. Там, где дорожки растопило солнце, там просто каток. Ничего себе. О, помню это место. Летом тут ездили. Серый с новой резиной себя почувствовал всемогущим.
Вот это экстрим. И таких подъемов там немерено, и спусков, и подъемов. А это только первый, бляха. Уже вентилятор включился. Впервые за сегодня. О, приехал. Блядь, пацаны, а что дальше? Это самая лайтовая горочка. А там Олег спустился вниз, решил повторно тут заехать. Показать как надо. Ага, что-то пошло не так. Ух, нихера ж себе-то. Это боковой склон на снегу. Что-то мне эта идея не нравится. Вот за снег можно, наверное, как-то зацепиться. И так тут и летом на грани сува. А когда грязь, так то вообще вешайся сразу. Да, тут колею из снега можно зацепиться. И более-менее можно проехать. Кралка включилась, наверное, об склон. Сама. На ветку наехать под снегом легко и просто. Ой, как я не люблю эти боковые склоны. Сносит тебя постоянно в сторону. Сука, резина, блядь, не цепляется. Хотя и спущена там
0,2-0,3. Сейчас чуть сдам назад, попробую еще разок. Ага, показал. Ох, Серега любит копать ямы. Ай, красота. Ой, блядь. От меня земля летит. Скаженый. Ну ему фитнес надо, нагрузка. Он сам об этом говорит. Это таким образом он получает свою нагрузку. Фитнесист! Че он там так шкребся, я не могу понять. Ему по приколу, наверное. Это курва! Красавчик. Да сделал бы как Юра, что ты такой скучный, а? Я так на тебя засмотрелся, что аж упал. Опять курва. Ух, красиво пошел назад. Борода тебе этого не простит. Я ему покажу, как ты его КТМ обьешь. Да я шучу, Юр, понятно. Что. Я уверен, что у него он еще покруче летал. Давай, сучка, давай. Едь! Ай-яй-яй-яй-яй! Ай-яй! Блядь! О, одна лошадиная сила добавилась и выехали. Ну то я на первой, сейчас на второй выйду. Вот так!
Красавчик! Я-я-я-я-я. Ой, блядь. О! Сука, бомба! Пробую его вытащить. Пытаюсь его развернуть поперек склона. А вот только на колеса становится и сунется сразу вниз. Блять, нога поскользнулась. Ой, кумедний Серега. О, Олег объезд нашел. Вторая попробую сразу. Езжай. Я как оператор должен быть самый задний. Ох ты, через бревно еще надо. Это жесть, конечно. Тормоза отпустить в этот момент. Оп. Вот это экстрим. О, почти. А не, буксанул на старте еще. Лузеры! Скаженый. Олег, у тебя почти новый мотоцикл, пожалей его. Ты его купил 2 месяца назад только. Уже 2 хвоста поменял. Нет. Петля у меня тут с болтов выхлопной неудобно. Удобнее было, когда вот тут она была. Ну там этот болт из пластика я один вырвал. Пришлось сюда переставить. Так неудобно, если он на правый бок падает, то добраться туда непросто. Да тут видишь, тут надо поворачивать, а оно тут сносит. Так что... На что он надеется, не понимаю. Что, заднюю скорость не завезли? Вот паразит, но...
нормально стоит, понял, и не давит на заднее колесо. Я ему говорю, сядь, зацеп больше будет. Ну это рекорд, конечно, для Сереги, но все равно. Ого! Юра почти заехал. Сделал свою фирменную свечу с разворотом и поехал вниз. О, вот это. Ох-хо-хо! Красиво! Красиво. Ебать, мы тут распахали уже, ты посмотри, там просто кубометры земли уже разрыли. И он стартует наш чемпион Олег по кличке Леха. Такой дерзкий! Такой дерзкий, и он заезжает. Это победа, но не моя. Паразит, ты понял? Давай, давай, шкребись. Серый заднюю скорость включил, смотри, разгоняется. Раз пошел в разгон, пошел. Ну недалеко ушел. Вот забавку мы нашли, да? Горочку такую. Никто не думал и не гадал, да? Ага. То есть так как бы сложно, но в меру. Как раз вот, чтобы интересно было. Да. Чарли, подожди! Подожди! О, кто-то заехал. Это называется эпик фейл. Это мы вырежем. Есть. Все. Открывателем, первопробивателем колеи. А же не видно ни хрена, что там внизу страшно, поэтому. Ветка напала на тебя, да?
страшно зимой эти спуски ездить. КТМ проехал. Едем домой. Выехали из леса, устали, накатались, нападались. Прикольно получилось.